关于咳嗽，实际上那个肺和大肠是相表里的，所以我们中医在调理咳嗽的时候，一定要关注这个排便，排那个大便。如果是那个大便不畅，或者是便少、便量少，实际上它都会那个引起这个咳嗽啊、发烧啊，或者一直不好这些症状。所以现在那个主要是介绍几个穴位。Если это кашель, это всегда вот это кашель, это тоже нужно, обязательно нужно вот это обращать внимание вот на это исправление. Вот раньше я об этом тоже сколько раз это повторяла. Значит, нормальное исправление вот это будет для этого успокоить это кашель, это хорошо. Значит, несколько точек вот для вот это нормальное исправление. 有几个穴位先那个就是帮助排便的一个是手臂上的，手臂上的我们从这个肘横纹的这个外侧有个曲池穴，我们这样。Вот здесь, вот это раньше тоже вам сказали, вот эта точка, вот эта полоса, вот на внешней части, вот так держать, и потом здесь вот найти, эта точка чуть-чуть называется, вот это хорошенько массажировать вот здесь, и это будет помочь вот это быстро дефекация, это раз. Потом вот это где это нога, вот это сзади, вот сзади, вот смотри, вот здесь, вот если это мускус, вот это середины, вот это чэнгшэн называется, вот здесь тоже вот это хорошенько вот массажировать вот эта точка. Если вот это несколько дней не ходил в туалет, вот это исправление проблема, тогда эта точка тоже сильно больно, тогда это хорошенько массажировать. 承山穴在这里在这个小腿肚子这个正中间这里，这里边如果是长期便秘的话，这里边会非常痛的。所以这里边可以按摩，也可以敲打，经常性的敲打，然后还有这个肘横纹外侧这个曲池穴，然后实际上还有这个丰隆穴，还有那个孔最穴，实际上都是经常用到的穴位，它祛痰的效果也是很好的，在我们的这个小腿的外侧，Вот это внешней части, вот эти нога, вот отсюда, вот это отсюда, вот это где-то в середине, вот это здесь тоже есть эта точка, называется丰隆穴. Это тоже хорошо для этого успокоения кашля. Эта точка называется丰隆穴. Потом это руки тоже есть. Вот это отсюда, вот это палец, вот это разделите 3 части. Раз, два. Вот это где-то здесь, вот это верхняя часть. Вот здесь вот есть вот это孔最穴. Это тоже хорошенько массажировать. Тоже помогать это нормальное исправление. Это вот это 4 точек хорошо массажировать. Даже из них 2 это достаточно хорошо массажировать, уже нормально будет исправление. 这个是孔最穴就是在这个肘横纹和腕横纹大拇指的这一侧然后在它的上1/3处大概是这个位置我们经常的按摩这是孔最穴
然后还有这个肘横外侧的这个曲池穴，就横为外侧的这个曲池穴，这是大肠经的一个合穴，然后还有这个腿上的这个丰隆穴，我在后面视频后面会有图解，还有包括小腿肚子这个中间这个承山穴，经常可以敲打按摩，都可以帮助排便的，这是很好的穴位。还包括揉腹经常揉腹массажировать животик, это тоже хорошо это помочь. Конечно, самое хорошее это тренировать, бегать, ходить, долго ходить. 当然多运动，多走路也是帮助这个胃肠蠕动的。